Алло. Алло. Добрый день. Добрый день. Я по объявлению тут работу предлагаю. Ага. Ну, сейчас постараюсь вам быстро объяснить. Работа это в Киеве. Предоставляется в связи с выборами, предвыборная кампания. Предоставляется общежитие, двухразовое питание и ежедневная оплата. А что, что надо делать? Ну, митинги находиться на Майдане. Автобусом привезли, увезли в течение двух лет. А за кого хоть митинговать-то? Партия регионов. Ага, ясно. Так а это на два дня, вот. да? Не, это не на два дня, это на два месяца. В смысле, ехать в Киев два дня, если там жить? Да. Нифига себе. А сколько за месяц платят-то? Я же говорил, оплачивается ежедневно. По 100 рублей. Угу. И, Ладно. А, там уже как хотите. А куда обращаться? Ну, предварительно просто надо сделать ксерокопию паспорта, чтобы оформить общежитие. Угу. Ну, могли бы завтра встретиться. Просто это уже завтра надо давать эти ксерокопии, чтобы предварительно оформить общежитие в Киеве. Так, а где встречаться-то? Ну, давайте встретимся. Ну, давайте. Во сколько вам удобно? Давайте. Так, а где, где, где встретимся? -то? В Новомир, вы в Новомир говорите? Да, в Новомир говорите, да. Ну вот, давайте я как раз вечером буду в городе, и давайте в часов 5-6 где-то. В часов 5 вам удобно будет? Ну, давайте я вам предварительно перезвоню. Как вас звать, как мне Хорошо. Я хочу. Меня Славик зовут, Станислав. Станислав, да? да? Хорошо, Станислав. А вы, вы в партии, да? Я так разумею. Ну да. Ага. Спасибо. Хорошо, я вам перезвоню тебе. yeah